Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои богини. Ну что, сделаем раскладик. Расклад сегодня будет называться «Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает». Да? А, Давно не делали, надо сделать. Также, кто хочет обратиться ко мне за личным раскладом, мой номер телефона 8 913 123 36 22. Также делаю чистку, ставлю защиту. Защита идет у меня сразу в полцены вместе, если заказываете. Также делаю ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, причем мужчина будет ваш, судьбоносный мужчина. Если, допустим, у вас есть какой-то мужчина, но вот он как-то не действует, бездействует, никак не может решиться, да, допустим, то будет решаться. Сделаем ритуал, будет решаться. Вот. Дальше. Также ритуал на финансовое изобилие, на открытие дорог, на успех, на удачу, на фортуну на вашу. Тоже такой ритуал делаю. Обращайтесь, делаю недорого, так что обращайтесь. Так, ну что, начнем. Так, сегодня я буду делать без сигнификации. Смотрят все. Кто пришел, тот и смотрит. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Карты уже летят, хотят разговаривать. Давайте начнем. Гремит. Так, на дне колоды карта влюбленные. Карта говорит о том, что у вас сейчас гремит какой-то выбор, мои хорошие, выбор. Так, я сейчас маленечко подвину, чтобы у меня тут все влезало. Хорошо? Вот так. Гремит у вас какой-то выбор. Стучит. Да, что там у вас стучит? Что у вас стучит? Стучит. Давайте вот так маленечко, чтобы это все влезло у меня. Стучит, стучит, стучат колеса. Что стучит тут у вас? На дне колоды 4 монет. Ну, во-первых, денежки, во-вторых, денежки такие, какие-то стабильный доход. Понимаете, стабильные денежки к вам идут. Стучаться прямо, стабильный доход какой-то. По 4 монет это что-то вот стабильное такое, приземленное, всегда как бы будет какой-то доход постоянный. Дальше смотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит. На пороге. Что у вас на пороге стоит? На пороге, у дороги, у дороги. На пороге. На пороге. На пороге. На дне колоды карта Солнца. Какая-то ясность на пороге, понимаете? Ну и вообще Солнце это очень прекрасная, позитивная карта. Она вообще, когда в раскладе выпадает, она все освещает и как бы закрывает любую другую негативную карту. Если какая-то вот выйдет, вот допустим, да, вот на пороге, допустим, что-то будет, солнышко все осветит, тьму осветит, осветит ваш путь и, ну как вам сказать, даже если что-то плохое будет, но все равно наступит солнце. Поняли, да? Вот. Так, дверь открывает. Возьму 78 дверей. Что там вам дверь открывает? Интересно. Дверь открывает. Дверь открывает. Так, ну дверь открывает какой-то вам рыцарь пентаклевый, мужчина с
Скоро к вам придет какой-то мужчина с подарком. Ожидайте, мои хорошие. Вот он. Видите? Ну, пока стоит. Конь пока стоит, но он уже тут рядышком, дверь уже открывает. Так что смотрите. Видите? И вы тут возле двери. Дверь открывает вам рыцарь Пентаклевый. Вообще рыцари– это такие люди, они мастеровые. У него какое-то есть мастерство в чем-то. Да, может, в пентаклях, в заработках умеет зарабатывать хорошо. Может быть, рыцарь там чего-то там, рыцарь, ну, мастер чего-то мастер он, да. И, конечно же, на порог ступает. Что там у вас на порог, мои хорошие? Ух ты, карты прямо вывалились. Ну, не открылись, да и много, почти полколоды. Много сильно. Так, на порог что ступает? Вот конкретно что на порог ступает? На порог ступает. Так, повторяется карта четверка пентаклевая. Ну, говорят, у вас будет какой-то стабильный доход, который будет, ну, как заначка у вас. Всегда будет заначка какая-то денежная. Понятно? Всегда в наличии будут деньги. Как сейчас скажем, как я вчера говорила, не на черный день, а на что-то хорошее, позитивное у вас. Будет денежка всегда отложена где-то под матрасом. Ну, вот как-то так. Хорошо. Пентаклевых карт очень много вышло у нас здесь. И Солнце, и влюбленный, два старших аркана. Здесь у нас вышел четверка пентаклей, рыцарь пентаклей, четверка опять монет, четверка пентаклевая. Вот у вас будет именно какой-то постоянный доход, во-первых, и будет именно четверка пентаклей, денежка откладываться, отлаживаться куда-то, денежка у вас будет. Может, в банке, да, счет откроете, может быть, куда-то инвестировать будете, да, и у вас постепенно будет там денежка как бы копиться. Вот. Ну что, давайте начнем. Гремит, что там у вас? Что там? Ну, выбор в чем-то гремит. Гремит. Умеренность, спокойствие, комфорт. Это хорошо. Дальше смотрим. Пятерка кубков. Что это такое? Все понятно. Страшный суд, высший суд. Здесь у вас по высшему суду что-то гремит тут. Трансформация, опять башня. Нет, представляете, что гремит у вас тут? Мои хорошие, да, аж вы мои хорошие-то, а? Выбор и выбор. Вот, знаете, что у вас гремит? Ну, это еще не скоро, но будет уже точно. Будет, скоро уже, все равно гремит. Это уже подгремывает. Не знаю, как правильно, в общем, гремит. Глядите, умеренность. Карта умеренности, да, у вас будет. Ну, это спокойствие, комфорт, зона комфорта, умеренность. И пятерка кубков, карта такая, вы как будто бы не видите никаких шансов нету у вас, да. А высший суд говорит, да, все есть, шансы есть. И знаете, что у вас будет греметь? Это просто превосходно. И тогда вот вам дают выбор. У вас будет выбор. А знаете, почему у вас будет выбор? Прям интрига. Высший суд вам объявляет и говорит, что вы заканчиваете свою трансформацию. Башня, карта смерти – это трансформация. Ей наступает башня. Вы закончите свою трансформацию. Вы переродитесь, вы трансформируетесь, мои хорошие. Трансформеры вы все тут, мои хорошие. Так вот, дело в том, что вы выходите в статус конкретной богини, потому что вы пройдете эту трансформацию. Ну, башня – это разрушение, конец, финита для комедия, так скажем, да, это конец трансформации, башня, и резко она наступит, вы резко пройдете как-то свою трансформацию, это уже гремит, вам маленько осталось трансформироваться, мои хорошие, я поздравляю вас, еще чуть-чуть, и закончится ваша трансформация, очень хорошо, очень хорошо. Да, и об этом вам трубят высшие силы. Осталось недолго. И вы поменяетесь.
ваши взгляды поменяются, ваша жизнь изменится, вы изменитесь, вы трансформируетесь. И закончится эта трансформация. Очень хорошо. Что у вас стучит? Стучит, прорыв сразу стучит у вас после трансформации. В девятку пентаклевую прорыв. Восьмерка чаш, уход от чего-то. Уход от шестерки монет. Это кармический урок. Уход от урока. И у вас идет... Ну, вы пройдете, потому что урок. Представляете? Ой, как классно. Классные сегодня карты. Смотрите. Во-первых, четверка монет. У вас будет какой-то стабильный доход по четверке монет. Всегда. Это очень хорошо, да. После какой-то десятки мечей, закончится эта десятка мечей у вас, вы пройдете трансформацию. После этого у вас идет прорыв, туз жезлов, прорыв в деньгах, девятка монет. Видите? Прорыв в деньгах и уход полностью, выход. Да, вот высшая сила говорит, все, выход из урока кармического. Вы пройдете трансформацию и выйдете из какого-то урока. Вы пройдете свой кармический урок. Мои хорошие, представляете? Это прекрасно. И у вас идет восьмерка жезлов резко после башни. Вот башня. Башня — это карта, когда вот завершилась трансформация. Наконец-то. Все. Я поменяла свое мнение. Я поменяла себя. Я изменилась. Я поняла, почему мне дали этот урок. Я прошла этот урок. Понимаете? Вы пройдете этот урок. Это уже стучит. И восьмерка жезлов, говорит, у вас тогда будет прорыв. Прорыв, и тут жезлов, и в девятку монет, это в самодостаточность, в деньги, в бизнес, я не знаю, там хоть женщина здесь независимая становится полностью. Это хорошо. А что у вас на пороге-то стоит? На пороге двойка пентаклевая, двойка жезлов, императрица, богиня, семерка чаш и тройка мечей. Вот и смотрите, мои хорошие. Тройка мечей. Я начну с конца. Иногда так смотришь и думаешь. На пороге стоит. Во-первых, на пороге стоит то, что вы становитесь императрицей. Ну, не буду сильно эту карту показывать, сами поняли. Там она нагая, как бы в цветах. Да. Это у вас на пороге стоит. Выход из иллюзий через тройку мечей. Ну, потому что вы пройдете урок свой. Вот, как раз он ложится. Карта смерти, карта урока и карта семерка чаш, карта иллюзий. Резко башня, восьмерка жезлов, это башня, это резко. Резко пройдете вы этот урок. Да, тройка мечей, конечно, тройка мечей. Но по-другому никак. Ну, через разбитое сердце, но вы пройдете этот урок. Вы поймете и осознаете. Да? Вы выйдете из каких-то конкретных иллюзий. Понимаете? А иллюзии были, знаете, в чем? В каких-то взаимоотношениях, где были вечные качели какие-то, непонятные качели. Вот, посмотрите, где вы качались на этих качелях. Верили, надеялись на какие-то партнерские отношения. Нет. Вы выходите, высшие силы вам говорят, высший суд. Уходи от этого. И ты уходи, говорит, из этих иллюзий, говорит. И ты выходишь сразу в статус императрицы. Хватит быть в каких-то мечтах, иллюзиях и сказках. И все, и вы проходите, вот он, этот урок, семерка чаш. Да, где-то разбитое сердце, но по-другому никак. Но зато вы осознаете и поймете. И все, и у вас сразу резко, после этой башни, после этой трансформации, да, заканчивается, вы выходите в статус императрицы, истинной богини. Когда женщина понимает, что у нее больше нет иллюзий никаких. Очень прекрасно. Такое впечатление, что у вас нет иллюзий именно вот по поводу вот этого рыцаря Пентаклева. Вы все его ждете, а конь-то стоит. Не идет конь. Скорее всего, наоборот, вы поймете, что никто не придет к вам ни с каким подарком. Понимаете? Вы вот ждали, а так и не дождались. Понимаете? И вы выйдете из этих иллюзий, из этих качелей. Вот в чем суть. Прекрасно. Очень хорошо. Очень хорошо. Дальше. Дверь что вам открывает? Дверь открывает. Дверь открывает. Дверь открывает. Дверь
Шансы идут новые. Новые шансы у вас сразу идут. После разбитого сердца, после выхода из кармического своего урока, у вас идут новые шансы. Новые. Да, да, пятерка пентаклевая. Да, плохо вам, ну, как было, будет, как вам сказать, ну, осознаете вы, что-то поймете. Здесь опять четверка пентаклевая. Вы поймете, что вам туда не надо. Что вы ждали вот этих качелей где, да? Ну, вам туда не надо вообще. Вы переросли, того человека переросли, да. Он уже как бы, ну, не тянет. Вот, вы императрица, на императрицу ложится карта четверка пентаклей, четверка монет, четверка пентаклевая. Карта, во-первых, еще жадины. Вы жадничать будете на свои эмоции, на свою любовь, на свою энергию, которую вы кому-то сливали, понимаете? Карта жадины, четверка пентаклевая. И вы еще подумайте, а мне вообще надо вот это? Вы переросли эти отношения, вы переросли этого мужчину, который качели вам устраивал, конь стоит, да, и все. И вот выход из этих иллюзий, вы же все ждали, когда вот придет он, это все были иллюзии, что придет вот такой вот с кренделем, да, вот этот крендель с кренделем придет к вам. Это были ваши иллюзии, и вы это поймете, вы пройдете этот урок, пройдете эту трансформацию, наступит эта башня через тройку мечей, но вы пройдете, да, поболеете, да, плохо будет, пятерка пентаклевая, да, ну потому что мужчина здесь устраивал качели. Вот как-то так. И тогда у вас открываются новые шансы, новые возможности. Вот что у вас стучит. Стучит то, что вот по тузу пентаклевому у вас открываются новые возможности. Да, через разбитое сердце. Но вы станете сильнее. Вы станете истинной императрицей и богиней. И у женщины здесь платье зеленое. Это цвет достатка, дохода, новых финансов, новых возможностей, новых ключей, новых решений, новых идей. Всего нового. Все полностью. И новая любовь будет. Новая любовь будет. Да. Дальше. И на порог вступает. Опять новая трансформация. На порог вступает. Сейчас скажем, что тут на порог у вас вступает. Даже не знаю, как вот говорить такое, после вот посмотришь и думаешь, господи, да откуда же берется-то это все. Смотрите, мои хорошие, на порог вступает. Вот когда вы только выйдете из иллюзий, перестанете ждать, пройдете свою трансформацию, трансформируетесь в богиню, когда у вас будет очень много шансов, когда вы уже никого не ждете, ни на кого не надеетесь, вы все сама и все для себя, понимаете, вкладываете в себя, все только для себя делаете, понимаете. Тут к вам именно вот этот вот рыцарь пентаклевый, да, он тут трансформируется. Он проходит тоже трансформацию. Вот когда вы перестанете ждать, тогда только этот мужчина пройдет трансформацию. Карта смерти. И он трансформируется в рыцаря кубков. Да, по справедливости, по правосудию. Видите? И он обнулится полностью. Да, вот он, обнуленный король мечей. Это бывший. Обнуленный король мечей, тогда он к вам... В общем, тут мужчина придет полностью тоже трансформировавшийся. Но вы пройдете первую трансформацию. А знаете, будет в чем ваша трансформация? В том, что вы перестанете ждать, вы пройдете урок, вы выйдете из этих иллюзий, вы не будете больше его ждать вот с этим кренделем, вот этого кренделя. Понимаете? И тогда у вас откроются шансы. Вот они, эти шансы. Шансы. Это может новая любовь быть. Это может быть новый мужчина. Понимаете? Ну, я здесь подглядела карты. Все-таки. Вот четверка пентаклей. Вот он опять, этот рыцарь пентаклевый, да. И шанс. Опять туз пентаклевый. Он тоже захочет этого шанса с вами. Ну, а вы уже будете выбирать, нужен ли он вам. Дело в том, что выбор будет за вами. Вот, вы уже будете в двойке, вот в этой двойственности. Был он в двойственности, будете вы. Возможно, у вас будет два мужчины. Да, вы поставите его уже в ожидание, в семерку пентаклевую, понимаете? Уже вы, не он когда-то тут вас ставил в какое-то ожидание, да, качели устраивал. Здесь вы его поставите вот в это ожидание. И он уже будет вас ждать. Да, здесь опять карта солнца и карта победы идет ваша. Понимаете?
А новая любовь придет, вот кто-то не хочет, вот, чтобы был вот этот вот, да, мои хорошие, потому что, ну, не каждому нужен бывший, ну, не каждому, уже потому что там в душе все истоптано, да, грязными сапогами, как говорится, уже и не хочется, вы уже пройдете у меня здесь трансформацию, понимаете? Ну, вот это на пороге, вот он идет здесь, он прошел трансформацию тут вроде как, а такое впечатление, что ничего он вообще не прошел. Может, сейчас еще не прошел. А вот кто нового, вот бывшего не хочет, новый придет, кому новый придет? Вот кто не хочет больше ждать вот этого вот бывшего, новый придет, будет новый. Да, говорит, исполнится ваше желание. Да, будет новый. Но сначала, говорит, надо духовный рост какой-то тут поднимать, иерофан, да, ну, в общем, себя прокачивать, да, да. Да, придет другой мужчина, маг какой-то здесь. Угу. Ой, а дьявол тут при чем? Дьявол, рыцарь жезлов какой-то. Дьявольский соблазнительный мужчина, возможно, будет моложе вас. Маг по своей натуре мужчина. Да. Мгм. Придет тогда, когда вы уже будете вот в девятке кубков и в девятке пентаклевой. Женщина, когда самодостаточная, когда она может исполнять сама себе все желания, в общем, да, это вот после разбитого сердца. Вот когда уже вы не ждете этого, допустим, да, вот тогда придет вот этот мужчина. Он будет помоложе вас, рыцарь жезловый. Ну, помоложе будет вас мужчина здесь, да. Вы будете самодостаточная, вы уже больше не будете никого ждать, вам уже не нужны качели никакие-то, да. И вот тогда придет, с чем придет вот этот вот маг, рыцарь жезлов, с чем? С серьезными отношениями, говорят. Будет надеяться на победу, да. Так, а здесь что у нас? Колесница, рыцарь мечей. Мгм. Король. Ну, говорят, король пентаклевый, мужчина самодостаточный, мужчина, вот он маг тут, и рыцарь жезлов, он здесь же рыцарь мечей, он выходит. Вот вы для него будете самодостаточная женщина, королева жезлова, и вы будете выбирать тут туда-сюда, с кем вам остаться. Карта колесницы, и выбор за вами будет, мои хорошие. Бывшего своего принимать, либо нового. Понятно? Либо вот король мечей, либо вот короля пентаклевого. Вы будете выбирать уже, с кем вам быть. Да, и удача будет на вашей стороне, мои хорошие. Да, и удача. И выход из отшельника, представляете? А то вы там уже в отшельнике сидите, бог знает сколько у меня. Вот такой раскладик небольшой сегодня сделала. Сегодня оракул не будем делать. Сегодня только, что Вселенная скажет вам. Что хотят сказать вам высшие силы, ангелы-хранители и предки вашего рода. Вселенная вам говорит, ну вот придет вот кто-то ваш бывший какой-то, но вы будете на выборе, у вас будет два мужчины, вы будете выбирать. Придет и бывший, и какой-то новый мужчина, понятно? Король пентаклевый и король мечевый. Вы будете выбирать, вы будете на выборе. Вот. А вот тот, который бывший, он тоже прошел трансформацию, кстати. Смотрите, так что. Вот. Вот здесь карта, сожалею, он придет с сожалением, да, будет такой беззащитность, исправление ошибок и поиск причины. Придет мужчина к вам с сожалением и будет просить прощения. Ну, я думаю, это бывший. Вот вам Вселенная об этом хочет сказать. Высшие силы говорят вам, доверяй. Доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Кто-то выберет бывшего. Общий расклад. За личным обращайтесь ко мне в WhatsApp, пишите или голосовое. Вот. У кого-то, кто-то дождется нового. Вот так будет. И ангелы-хранители говорят вам, помогай. Помогай людям с наслаждением и радостью. Сфокусируйся на вопросе, как я могу помочь. И тебе будут отвечать взаимностью. И предки рода говорят вам, наслаждайся жизнью. Твое самолюбие гонит тебя вперед, в то время как твоей душе всего лишь хочется наслаждаться жизнью. Ну, про наслаждаться жизнью я уже многое говорила, многие знают, да, как надо наслаждаться жизнью. Вот.
и получать удовольствие. В общем, шансы есть, шансы. Вот здесь туз пентаклевый, вот бывший захочет какого-то шанса, и еще новый будет. Вот у вас столько шансов идет, и вы будете выбирать, и вы будете победительницей. Вы будете самодостаточной женщиной, уверенной в себе, понимаете? И вот на вот эту вашу энергию уверенности будут слетаться такие вот мужчины интересные, да, и бывший тут после трансформации, и какой-то новый мужчина, король пентаклевый, да, такой идет. Тоже, кстати, он идет, как вам сказать, как победитель по шестерке жезлов, да, как маг такой прямо. Вот такой мужчина. Ладно, на этом все. Всего хорошего. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь, мои хорошие. Это вам ничего не стоит. И обращайтесь ко мне в WhatsApp, кому нужен личный расклад либо ритуал. До свидания.